Сама я из города Кропивницкий, бывший Кировоград, но нахожусь сейчас в Польше, в Бадшане. С, с продуктом я знакома больше трех месяцев. У меня, я когда приехала домой, попала я в больницу с очень нехорошим диагнозом. Я пролечилась, сделала все анализы, как можно было только и был неутешительный у меня прогноз. Одна очень моя хорошая подруга пригласила меня, познакомилась с продуктом и я не задумываясь взяла, потому что я все время искала что-то новое. За, это, за эти половиной месяца у меня прошло очень много проблем. То, что у меня было по-женскому, у меня чуть-чуть стабилизировалось, насколько сколько я бы хотела. У меня клинический пилонегрит с 14 лет. 35 лет назад у меня была очень тяжелая травма ноги, и ногу я, ногой я не двигала, потому что мне нельзя было. Три месяца я лежала на вытяжке, потом два месяца я училась ходить, и надо было так ходить, чтобы мне не сгибать ногу. У меня страдал суглоб заведренный было очень уже тяжело не ходить. Были еще очень такие проблемы. У меня было 16% ожога кожи 20 лет назад. Тоже были четвертой степени. Шрамы остались, но они сейчас потихоньку чуть-чуть начали затягиваться. Я даже никогда не думала, что у меня есть гайморит, но спустя два месяца, когда я начала кушать этот продукт, у меня вышло все то, что, о чем я не знала. Но я хочу еще поделиться э, результатом сына. Э, у меня сын э, перенес несколько э, ранений, он был на войне у меня. Э, последнее ранение у него было в области сердца. Делали это на сердце и... Э, ну, были нехорошие прогнозы у нас вообще сейчас все пошло на улучшение у него тоже вышел гайморит весь что был и здесь и здесь мы даже никогда не знали дальше у него были панические атаки в последнее время были очень большие панические атаки страх вот этот постоянный и еще у него была такая нехорошая ситуация, ему на ногу попал горячий фосфор и диаметр где-то приблизительно 8 сантиметров у него на ноге выгорело и образовалась только пленочка и было видно бы кость. Сейчас за эти три месяца оно почи... немножко начало зарастать, так там идти как как надо вот и то что э, сердцем у нас сейчас очень наладилось э, это очень большой плюс только uh -huh. с двумя продуктами он пока э, был только амина у него и ливоси сейчас он еще подключил на вот потому что ну так надо и начал э, пользоваться каплями э, вот, этими ага. а, угу, хорошо. Да, да. вот, вот такие у нас результаты. Спасибо. Спасибо большое.